Герои нашего следующего репортажа, возможно, не так профессионально танцуют, но эмоционально отдыхать умеют. «У камина» – так называется творческий проект жителя Высоковска Александра Грибановского. Стильная музыка и хорошая компания – вот главные атрибуты. В культурно-досуговом центре Высоковска очередной вечер «У камина» собрал аншлаг. Смотрим. Они встретились у камина, пусть и импровизированного. Те, кто не пропускает ни одной встречи и кто просто заглянул на огонек. Зажигает атмосферу и публику ведущий вечера и автор проекта Александр Грибановский. Для чего вообще мы затеяли все эти проекты? Встречи на холодном у костра, встречи у камина. Друзья, цель у нас только одна. Чтобы поднять вас с дивана, оторвать от повседневной суеты, от этих бесконечных сериалов. Мы живем в маленьком городе, а годами не видим друг друга. Творческие встречи – одна из визитных карточек общественников маленького Парижа в зале «Аншлаг». Дети, взрослые, целые семьи, поклонники хорошей музыки и, главное, душевной атмосферы. Здесь играют джаз, поют под аккордеон. Говорили мне, не бой, твоя пела, говорили мне, не смотри, я смотрела, говорили он не твой, я любила, и прекрасной ты поры не забыла. Аккомпанирует себе на гитаре. Зажигательно танцуют. А фотографии разных лет ложатся фоном на большой экран и подогревают воображение и внимание публики. Изюминка вечера – выступление вокалиста группы «Аверс» Валерия Боброва. Остались наши ночи сны, мы снова одни. И еще один режиссерский поворот – благотворительный аукцион. Картина ушла за считанные минуты, а вырученные деньги передали нуждающимся. Творческий вечер у камина, как всегда, прошел под громкие овации, и высоковчане теперь в ожидании новых встреч. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.